Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Розпочинається позачергове засідання комісії ТеПНС. Ця комісія скликана з питання відключення від енергопостачання. Обленергодетек підприємців-боржників. До підприємців-боржників входять водоканал, восток, руда, ПЖРО, перелік є фізичних осіб підприємців. Вопроси з бородою зв'язані з відключенням. за задолженность за использование электрической энергии предприятий города. Коммунальное предприятие Желтоводск Теплосеть. Общество с ограниченной ответственностью Восток Руда. Коммунальное предприятие «Пожиров». Коммунальное предприятие Желтоводский водоканал. Коротко. Начнем с Теплосеть. теплосети. Сумма задолженности образовалась после того, когда город был отключен Днепропетровск газом от газоснабжения. Я напомню, что Днепропетровск газ получал свои деньги по алгоритму, установленному Национальной комиссии регулирования электроэнергетики и коммунальных услуг. Пришлось эти деньги, которые были целевым образом предназначались для расчета за электроэнергию, отдать за долги за газ. Поскольку сумма ограничена, я уже объяснял несколько раз, на сегодняшний момент Алгоритм, который устанавливается НКР, предполагает получение нашим предприятиям денег всего лишь в размере от населения 16%, от бюджетных и прочих 7%. Этих денег, как говорится, можно перекладывать со стороны в сторону, то есть или иными словами, рассчитаться за газ, или рассчитаться за электроэнергию. В тот момент выбрали за газ. Это Поэтому понятно. На сегодняшний момент предложение следующее. Ну, вы знаете, я поднимал этот вопрос на коллегии ЖКХ с тем, чтобы зачетные деньги, литы и субсидии направить по долгам за электроэнергию, то, что делает у нас водоканал. На сегодняшний момент в государстве этот вопрос не решен. Если он и не будет решен, значит будем своими оборотными средствами потихоньку рассчитываться. Других вариантов у нас нет. Если есть долг, ДТЭК просто отключает, да и все. Там разговор короткий. Он сидит представитель Восток Руды, задумался, он знает, как это делается. Только из-за того, что их отключают, отключают полгорода. Значит, пожалуйста, после совещания, Александр, вы никуда не едете, никуда не идете. Вы решаете вопрос с ДТЭКом. У вас времени буквально тут, ну, день, все, сегодня. Заключайте договор, что хотите делать? Что хотите делать? Вы меня услышали. Следующий у нас. Водоканал. Давайте к простому перейдем. Евгений Анатольевич, у нас почему-то здесь долги вам выставляются в размере 5 миллионов 638 тысяч. Я правильно понимаю? Задолженность Желтоводского водоканала по электроснабжению составляет 2 миллиона 503 тысячи. На всю задолженность с учетом того графика, который существует погашение предыдущей задолженности текущее потребление предприятия оплачивает в полном объеме и на всю задолженность на сегодняшний день оформлен пакет документов по льготам и субсидиям подписанным всеми сторонами в том числе ДТК. и этот пакет документов находится в казначействе Украины для сдействия финансования из державного бюджета. Кроме этого, собственно, есть резервы такие. Значит, разница в тарифах, та, которая по прошлому году на сегодняшний день составляет около полумиллиона. Значит, по этому году уже около полумиллиона по населению. И есть разница в тарифах по бюджетным и иншим предприятиям, которые составляют только за 2015 год около 2 миллионов гривен. Вот это те средства, которые в перспективе можно направлять на погашение задолженности как по энергоносителям, так и по налоговым обязательствам при условии если постановление Кабинета министров, то, которое готовится Минрегионам, будет подписано, насколько... Вероятность на категории мы не будем с вами рассматривать. И что скажете по водоканалу? В чем это даем? Пишем, что отключим? Но мы не можем не предоставить. Конечно, Нет, Нет, нет. Дальше. Следующее предприятие. У нас присутствует государственное предприятие, которое получилось путем э Преобразование или реорганизации предприятия ДП, э, то, что называлось Снила, да, у нас раньше. Что, вы в курсе, почему вы здесь? Александр Владимирович в курсе? что скаж, У вас долг небольшой. Что-то скажете? В чем причина? Была немножко задержка по оплате. Буквально дней 7. Ну, мы постарались все уладить, и эти долги были проплачены. На сегодняшний день в полном объеме. Даже Все. Я хотел убедиться, что у вас, к вам претензий со стороны ДТК нету. Пожиру. Ну, у нас с ДТК три договора. Договор на нашу основную деятельность мы оплачиваем в полном объеме. По э, договору на освещение города есть задолженность 55, по моему тысяч. Э, Ждем э, проплат от управления ЖКХ для того, чтобы погасить ее. По э, освещению внутридомовых систем сетей лифтов. Дело находится в суде. Э, мы оспариваем количество электроэнергии, которое за эти э, годы выставляется ДТЭКом нам. Дело находится на технической экспертизе. У нас есть проблема определенная. Мы ее будем решать, но это будет решать в правовом поле через решение сессии. Вот что я могу сказать? Деньги будем выделять, мы знаем это деньги. Поэтому просьба, если уж ну, надо мне звонить, поехать, я поеду. Ну сам. Сам. Комиссия. Мнение. Так, по Возвуку. У вас есть проблема? Представители так есть проблема? Ну и самое интересное предприятие по уступу груду. Коротко расскажите, мы там приходили к каким-то консенсусам, какие-то лимиты им просили и так далее. На какой стадии, что там? У нас? Ну, там, естественно, никто не платит. То, что касается той суммы, которая я заявлена в деле о банкротстве, за ту сумму, конечно, мы не трогаем. На данный момент речь идет только о потреблении марка. Текущего. Да. Да, текущего потребления марка, которая, конечно же, в полном объеме не оплачивается. Есть какие-то договоренности между руководителями предприятий нашего и постокруды о том, что ежемесячно будет погашаться, если не ошибаюсь, 300 тысяч. или не? 100 тысяч уже есть. Да уже есть, да, но в любом случае это не перекрывает потребление текущего. Поскольку Восток руда обосновывает необходимость участия города в этой проблеме тем, что затопление шахты приведет к экологической катастрофе города. В этой связи, изучив документы предыдущего исследования 2003 года, мы с местного бюджета Специально для того, чтобы провести эти исследования сегодня свежие, выделили сколько львов 36 тысяч. Институт сделает нам заключение, чтобы нас тут не шантажировали тем, что если шахту затопят, то вообще всем надо умереть и, и вообще лучше съехать куда-нибудь. Вот чтобы такого не было, будет новое исследование. Тем не менее, проблема отключения шахты остается. То, что мы обещали, мы выполняем. К сожалению, тот объем потребления, который мы для поддержки уровня воды в шахте, естественно, он больше той суммы, которая да. была. Поэтому вопрос остается открытым. Вопрос мне интересует, чтобы у них не было к вам проблем. Потому что ситуация, вы знаете, такова, что та подстанция, которая находится у вас, она является тем ретранслятором электрической энергии, по которой как бы, потребляет полгорода. Если вы туда их не пускаете, они поступают еще проще, вы знаете. Они отключают на своих клеммах. После этого вообще, то есть они к вам даже не заходят. Тем не менее, полгорода у нас отключается отключенным из-за вас. Из-за вас. У меня вопрос. У вас с ДТЭКом понимание сейчас есть, вот допустим, вы договорились о определенных условиях. Эти условия выполняются договорные или нет? По водоканалу выполняются, нет вопросов, несмотря на то, что есть долг. По вас. У нас были предварительные договоренности о том, что у нас лимиты 600 тысяч, и мы должны придерживаться этих лимитов. Мы придерживались два месяца, в результате чего мы затопились, примерно на 20 метров шахта начала затапливаться. Мы подготовили письмо за моей подписью по поводу предложения по реализации основных фондов и по поводу того, что для того, чтобы не затопить шахту дальнейшее, потребление электричества в дальнейшие месяца в связи с увеличенным водопритоком на данный момент сейчас вода идет. Хороший на каком горизонте вода сейчас? 618 минус 9. Вот на этом уровне то есть мы держимся сейчас. И откачка воды идет для того, чтобы не подниматься. За те предыдущие два месяца мы поднялись на 20 метров. Поэтому как бы, написал письмо Федько по поводу того, что в связи с увеличенным водопритоком и в связи с недопущением потребление месячное это порядка миллион сто мегаватт. Вот сейчас мы этот мегаватт и потребляем. Не оплачиваем. К сожалению, из них оплачивается только 300 тысяч. Самое главное, чтобы от э, монополиста, oh, который продает э, товар в виде электрической энергии, не было претензий. Так? Так. В этой связи есть предложение. В пятницу предоставить график с Днепр Облэнерго о том, что Днепр Облэнерго соглашается с предложением предприятия, что предприятие будет эту задолженность текущую, предыдущую, погашать срок до такого-то, такого-то. Я правильно сказал? Никто за данное решение. Прошу проголосовать. Читать. Кто против? Кто воздержался? Решение принято. Второе решение. По второму решению, оно решение это носит рекомендательный характер, это просто обращение. Мы не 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 без претензий к ДТЭКу, потому что понимание они работают в системе, но мы просим тех, кто еще раз говорю, построил эту систему, обратить внимание, что она работает несколько неправильно. В этой связи заслуживает внимания предложение Євген Туліча обратиться на кабінет міністра звернутися до Кабінету міністрів України від імені комісії за підписом міського голови комісії з питанням прискорення прийняття постанови Кабінету міністрів щодо значить, погашення щодо погашення боргів держави. значит, перед коммунальными предприятиями по разнице в тарифах, как для населения, так и для бюджетных Потому что на сегодняшний момент а имеется також, задолженность. А также дать возможность, а распоряжения, а э, э, значит, и коштами, э, которые оформлены как пилы и субсидии предприятиям ЖКХ для погашения э, боргов Не росія та, та, та податкових борів забраємося з двома пісьмами. Предповідня ставиться на савання. Хто за дане приглашення? Прошу особатні буде. Два письма да. хто против, хто видержався. Рішення прийнято. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія Step має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.